Две жменьки, Анатолий Юрьевич. Всем доброе утро, друзья. Вчера не стал снимать подъем, дожди налил. В принципе, и сейчас льет. Дошли с Анатолием Юрьевичем до избы. Находимся там на той же все реке Амыл. Пришли на 3 дня порыбачить. Сегодня день, завтра день, послезавтра день. Вчера уже в 9 часов вечера, да, где-то подошли? Ну, уже. Да, уже сумерки такие были, подошли. Шли по такому же дождю. Всю ночь поливает, сейчас дождь. Наверное, вся рыба будет наша с такой погодой. Вчера супчик сварили, сегодня уже подогрели, сейчас позавтракаем. Чаек запарили. Рыбалка трудовая вообще. Что-то не клюет. Не клюет совсем. Ну как, ну поклевывает, ну нет клёва, которого хотелось бы. Маленький. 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 Вот делает поклевки. Сейчас однозначно поклевка была. И много сходов. Продолжаем охоту на хорюзов. Ну, вот сейчас одного здесь вытащил, замучил. Более-менее едового. Так вообще ну плохо. Сходов много. Уже думаю мужскую снасть ставить. Балду, то бишь.
Ну смотри, не хочет еще ни в какую. Одного все-таки, наверное, выцеганил. Вот так вот они исходят. Вот так вот они исходят. Ну все, как говорится, шутки кончились. Поставил. Мужскую снасть. Сейчас будет вся рыба наша. За весь день на потаскуху десятка-полтора. Ну, хороших едовых. Это прям вообще слава.
Итак, наш ответ по потрошению рыбы. Как вот потрошим мы, как, ну вот допустим я привык. Просто берется, надрезается вот здесь, ну я не знаю как это называется, жаберная перегородка. Вставляется нож от головы. Сделал надрез. И все, и пошел. Все. Рыбу пропорол. Здесь выдираем жабры. Оторвали. Взяли. Все кишки вот они вытащили. Выкинули. Здесь теперь по позвоночнику пальчиком так хренак. Провели эту сукровицу. Выдавили. Все. Промываем рыбу. Все, промыли, рыба чистенькая. Щепотку соли. Провели вот так вот. Готово. Показываю еще раз, ну просто вот как вспарывать. Вот это. Лучше это делать с кладишком. Кладишок у меня в обозе я забыл. Это нож охотничий. Вот. Надрезали. Здесь сделали надрез. И теперь сюда вдоль плавничочков вот этих. Все. Тоже маленький. Я думал покрупнее, но ударил прям вообще хорошо. Нормально. А, я его за бочину, он маленький. Это таймешонок. Это таймешонок.
Ну, друг, подожди, мой хороший, сейчас я тебя аккуратненько сниму. Оба. Вот он. Отпусти штука. Вот он, сразу, сходу, только закинул. Поклевка. Ну, вот такие вот. Вчера вот под вечер расклевался, крупняк. Но уже на камеру подсела, снимать не стал. Ну, половили маленько крупненьких. Вот либо рано утром, либо поздно вечером надо крупника искать. То есть белая дня вот такая, что лупонь в мозге компасирует. Угу. А размер хариоза влияет? На размер хариоза влияет цвет мух, интересно? Кто знает, напишите. Вот если мелочь клюет вот хорошо на определенные цвета, крупный на это брать не будет. Или будет тоже на это брать. Просто ставишь, допустим, другие мухи, не мелочь вообще ничего не берет. Ну, даже вроде тоже неплохой должен быть. Клиночки маленькие клюют. Уже третий. Да, что заглотил.
Второй. Там же сидел. Ну, поменьше. Поймал. Поймал. Попробую в то же место кинуть. Может, опять там будет сидеть. Хороший хорюзок. Ой, что-то близко. Сейчас тишина. Маленький. Ох ты, какие свечки. Размером с тирольку. Не, ну одного хорошенького здесь поймал. Это крайняя наша точка рыбалки. Сейчас здесь порыбачим 10-15 минут. И уже поедем до Кужебара. Забрать лодку и в сторону дома. Вот это получше вроде бы. Это однозначно получше.
Ну, сигаретка опять. Вот дайте. О. Проехали Большую Иню, до дома остаются считанные километры. Провели целых 4 дня на реке Амыл. Ну, хариузов очень много мелкого. Ну, в принципе, отловились лучше, чем в июне, но для августа ожидалось лучше. Хотелось бы лучшего. Но, в принципе, речка порадовала, там рыбы поели, и ухи поели, сагудай поели. Везем немного домой, поесть. Ну, для родных, короче. В целом мне поездка понравилась. Да, погода, теплых дней не было. В основном дожди, пасмурная погода. Вчера под вечер маленько разъяснило. Ну, все равно погода супер. Валентин Викторович, как вам рыбалка? Супер-пупер. Прям супер? Пупер? Анатолий Юрьевич? Ну, еще денек-два бы. А еще что? Денек-два бы там побыть. Ну да, я согласен с Анатолием Юрьевичем. Пару дней бы еще там побыть. Потому что, с одной стороны, рыба вчера под вечер расклевалась неплохо. И сегодня как-то получше клевала, хотя и были ниже. Мало? Да и баня бы сегодня была бы. Да, кстати, еще раз баньку бы затопить. Попарились в бане. Первый раз таежная баня. Не в походная, а вот именно вот. Построенная баня. Чудно время провели.